Смотри, все порядочные сварщики с ручками Все, теперь остается поле вас заполнить вариант. Два варианта вы написали фамилию. Я Что, на да. Главный сварщик Воробьев Александр Николаевич проводит, хочет и посмотреть, потому что поприходило много молодых специалистов. И как мы за этот год, который прошел, смогли повысить свои навыки или наоборот ухудшились. Поэтому как бы этот конкурс и перспектива для молодежи, ну и мы, чтобы не теряли форму. Пока все на одном уровне, работа разнообразна, поэтому как бы, чтобы что-то улучшилось или ухудшилось, я не могу сказать такого. Вроде пока все стабильно, все хорошо. Тут э, сложность заключается в том, что тут время есть. На работе же мы не спешим. Э, потому что, ну и здесь тоже на просвет отдается. Там производство есть производство. Это более ответственная работа. Здесь так. Можно сказать. Ну, для меня, по крайней мере. Не знаю, как для остальных, но для меня это так. То есть я больше внимания уделяю работе, чем конкурсу. Это, можно сказать, входит в мою работу. Если я не буду знать того, то, что задают на конкурсе, то какой с меня сварщик тогда? То есть это практические и теоретические занятия это. То есть то же самое, что я на работе нахожусь. Здесь посложнее. Более ну, сложные задачи. Ну, так, в принципе, привыкли. Ну, конкуренты, конечно, хорошие у нас, будем стараться. С заданием, конечно, не очень рад, как справился. Хотел лучше. Конкурс, а работа здесь, за тобой следят, будем говорить. Да? На работе уже привык, уже автоматически работаешь. У нас четыре человека от цеха участвуют. Ну, будем пытаться, если получится. Защита, общей команды, место высокое. Потом в 2011 году мы заняли второе общее командное место. В этом будем пытаться тоже хотя бы второе место защитить. Первое понятно, что не защитим это. А ну, в РЦ там серьезные соперники у нас. А есть постарше, есть помоложе, но у них больше опыта. Вот ездили на конкурс, вот перед мной был парень Тихоном. Ну, а мы так, мы здесь, а они все-таки в другие страны ездили, в другие города. Спрашиваем, подсказывают нам. Я на конкурсе первый раз нахожусь. Ну ничего, нормальные. У всех одинаковые условия. Все варят. Результаты покажут. Ну, теория как бы она легче. Там, э, допол... э, там тесты там уже чуть-чуть попроще будет, я так думаю. по соревнованиях они все-таки дают свои какие-то результаты: чему-то увидишь, чему-то научишься. Ну, в процессе, конечно, в цеху это все легче и намного проще, чем здесь. Интересно познавательно по крайней мере знаешь какой по списку будешь среди участников ну, опыт опять же накапливается ну, вообще интересно само по себе это мероприятие так что лишний раз саму себе доказать что-то что что-то можешь что-то умеешь по крайней мере узнать ошибки потом если какие-то будут что все-таки будет делаться рентген там образцов ну, уже видно будет где ошибся а где нормально сделал так что это... мне нравится просто знаешь на что ты на что способен что можешь быть там допустим пусть не первый но где-то там в серединке уже приятно все таки как-никак что не последний ну, так в принципе, это особо никаких привилегий не дает, просто для себя самого просто знать, на каком уровне. В принципе, несложный стык, но так как я не очень опытный, скажем так, в этом деле. У нас на ФСК мало сварочных работ, чем на заводе. Ребята на заводе у них опыта побольше, они чаще варят. Ну так, во время не вложился, но в принципе не последний. Ну, по в середине волнение не уходит никогда. Потому что знаешь, что тебя ждут хороших результатов, чтобы, так сказать, не зря же нас здесь учили. Ну, обучали, обучают. Ну, то есть не хотелось бы ударить грязь лицом. Теория это как бы то, что обычное такое там. И тем более у нас недавно же был этот, э, аттестация сварщиков, поэтому... Может быть, те, которые в прошлом году сдавали, у них что-то забылось. А мы только вот сдавали недавно, поэтому для меня это не сильно сложно. Тоже надо будет почитать чуть-чуть, что-то -чуть, вспомнить. Я работник детского припорта Азода. Я должен везде участвовать, где приглашают. И как бы я должен показывать свой класс, что я умею, на что я способен. И, конечно, учиться, набивать руку, как говорится где-то подсмотреть, увидеть свои ошибки, например, все такое. Все как было, так и осталось, те же самые сложности, все в одинаковых ранних условиях. Все, как говорится, нервы, конечно, дают о себе знать, волнение, хочется победить, как всегда. Ну, посмотрим. Прошло все успешно. На производстве легче варить, чем на конкурсе. Почему? Ну, потому что там как бы ты выполняешь работу, а здесь нервы, время, как бы такое. Ну, что-то на производстве легче варится, чем и на конкурсах. Очень, очень все сильные, да, да, да. Все сильные сварщики, очень жесткая будет конкуренция. Не знаю, посмотрим, что будет. Ну, основной момент это, естественно, отсутствие дефектов в готовом сварном соединении. Вот. Но конкурсные условия немножко отличаются, конечно, от условий аттестации, потому что здесь мы оцениваем, даже если есть дефект, мы все равно присваиваем какой-то параметр для оценки и как бы для того, чтобы посчитать все-таки уровень подготовки его. Если при аттестации у нас, критерий так, критерий годен-негоден, то есть прошел, не прошел аттестация, то здесь у нас расширенный диапазон для того, чтобы провести и выставить рейтинг. Скажем так, здесь больше рейтинг сварщиков проходит. Вот, в отличие от, от аттестации. В принципе, это как бы основное для конкурса. По технологии для данного соединения в этом случае у нас 22 минуты из норматива. Но, соответственно, если сварщик не укладывается, это дополнительные штрафные баллы для, при общем подсчете результатов. Вот. Если он заканчивает раньше, то, естественно, это плюсовые баллы. То есть, как бы, тоже один из показателей, то есть сварщик может выбирать себе сделать быстро, но плохо, либо сделать немножко дольше, но более качественно. По тем результатам, что сейчас у нас есть на данный момент, где-то все держатся в середине, то есть основная масса процентов 80 где-то идут с небольшим разрывом друг от друга. Естественно, есть штуки 4 явных лидера, которые вырвались, но так вот Основная масса, да, где-то на одном уровне. В 2011 году ну, 2011 год у нас был конкурс, проводили, насколько я помню, это было для всех. То есть мы смотрели общий рейтинг всех по предприятию. Сейчас это добровольно. Кто хотел, кто изъявил желание, тот принимал участие. Вот, ну, скажем так, в этом году показатели выше. То есть меньше тех, которые просто дальше не проходят. То есть практически все пошли последний следующий этап, это неразрешающий контроль, гамографирования. То есть, если он визуально плохо, то он в следующий этап уже не идет. Здесь у нас практически все ушли туда. То есть, это хороший показатель. В принципе, вот сварной шов такого твердого середнячка. То есть, это не самый лучший, но и не самый худший из того, что мы видели на данный момент. То есть, здесь есть некоторые моменты, на которые обращаю внимание. В данном случае он получается немножко шире, чем должен быть. Ну, это как бы опять же опыт сварщика, то есть он может неправильно чуть, -чуть сделал под подгонку деталей, выставил немножко больше зазор. Вот за счет этого у него получился более широкий шов. Ну, а так, в общем, довольно-таки хороший. То есть явных дефектов, по которым бы при аттестации он не прошел аттестацию в данном случае нет. То есть это я он и хороший хороших Включился Конкурс профессионального мастерства. Лучший сварщик ОПЗ-2013. Ваш высокий уровень всех участников подтверждает то, что в орканизации жюри. Что пошло? Спасибо. Назад. Спасибо. Ну, если с заводскими места брать, то ну, где-то раз в пятый. Поспокойнее уже. Не, не такие волнения. Это сложнее на конкурсе, это однозначно. На работе более поспокойнее. Есть время, и даже если что-то так выбрать, наплавить. Это у меня второй конкурс. Ну, честно, не ожидал. Рассчитывал. На другие результаты получилось, так что призовое занял. Приятно, конечно. Всех обогнать. Я с многими вот, работу, вот, вот, с Димой Купричем, Сережей Тихоном. Вот, общаюсь с Геном Любитом. Вот, с чемпионами как бы общаюсь. Где-то кто-то что-то подсказал, где-то показал, чему-то научил. Спасибо большое, конечно, кто меня стажировал. Это Черкашин Петр Петрович, ему огромное отдельное спасибо, конечно, ему все лавры. В цеху буду готовиться и, и практики, и теории чему-то буду, опять-таки, Петровичу подходить, что-то будет показывать, подсказывать. Естественно, буду готовиться, чтобы тоже показать какие-то результаты, не позориться, не позорить свое предприятие. Честно, не ожидал. Как бы не готовился. Вообще все было спонтанно с конкурсом, времени какого-то подготовления не было, зима была относительно спокойная по работе, то есть нагрузки не было, не было ничего чем особо такой, как бы потренироваться, и, честно говоря, как к себе уже относится скептически, придираешься, и когда увидел, что сделал, ну, скажем так, я бы не, не совсем не понравилось. Ну, это хватило в конкурсе надо быстро на, на производстве ты можешь у тебя есть время посмотреть можно лишний раз что-то пере... подобрать а здесь все играет роль время затягиваешь тоже нельзя потому что это штрафные баллы то есть конечно конкурс это сложнее мы же конечно все коллеги мы постоянно общаемся на ремонтах пересекаемся по работе то есть проблем никаких, то есть всегда общаемся, всегда друг за друга рады и поддерживаем, советуемся. То есть в этом плане у нас, конечно, все отлично. Как к Там уже международные... Ой, туда надо готовиться точно, потому что у них все специфическое и условия, и проведение, у них очень большое количество людей присутствует на конкурсе, очень большая текучка, спешка, суета, то есть надо готовиться по-своему есть у них свои нюансы, так что надо к нему готовиться. Организация конкурса все предлагается на нашего главного сварщика отца Николаевича Воробьева. Конкурс проводится много лет, он становится регулярным. Раз в два года это уже на протяжении, чтобы не соврать, лет наверное, 15 проводится. Сейчас эта схема отработана. И в этот юбилейный год он, конкурс прошел на редкость, скажем так, успешно. Были приглашены все желающие свачки завода. И никого, никто принудительно не толкал никого раньше, это было чуть-чуть административно. На этот раз все пришли желающие. Радует, что очень хорошо подтянулась молодежь. Вот результаты, Саша говорил, высокие и плотные. И в призах, как мы видели, ребята молодые. Это, это перспектива. Понятно, что ветераны, которые по каким-то причинам не попали в призы, они не умеют варить. И у них тоже все это получается. Ну вот как-то вот в этот день чуть переволновались. Молодежь, как мы пошутили, не успела напугаться от мероприятия. Отписывая. Но потом так все прошло достаточно успешно. Это же всегда стимул к росту. Это первое. Во второе – стимул побывать где-то, вот как сейчас на международных соревнованиях. Наши ребята в Китай ездили. Это стимул. Любой, любой соревновательный процесс, это процесс созидательный. И организовывать его это, значит, что-то делать наперед, на на будущее. В этом году конкурс у нас был, как уже говорится, очередной. В прошлые годы мы отрабатывали определенные режимы проведения конкурса. Пытались его провести так, чтобы он был адаптирован больше к производственным условиям. То есть задания были сформулированы для сварщиков таким образом, чтобы это напоминало их повседневную работу. Ну и каждый конкурс, который мы проводим, мы что-то делаем, свои какие-то пометки и исправляем в очередном. В этом году мы единственное, что ввели в этом конкурсе, по сравнению с другими, мы провели жеребьевкой положение сварки. То есть сварщики, идя на конкурс, не могли заранее подготовиться и знать, что будет вот такое-то задание. Они должны были фактически уметь все делать и прийти, и сами же по жребию вытянуть кто-то из участников, то, что они будут делать завтра. Вот они мы накануне собрались, они по определили то положение, которое они и выполняли вот в эти конкурсные дни. И как оказалось, положение было то, которое и в прошлом году, и позапрошлом, то есть какой-то нюанса не было. Как раз к тому к самому сложному положению, которое предъявляет Украинский аттестационный комитет сварщиков под углом 45 градусов. Вот они его и вытянули, но они же его повседневно у нас издают на очередную переаттестацию. Это то самое сложное положение, к которому они готовы. За последние вот годы э, суще... заметно, что изменилось. Сварщики стали более ответственно относиться к работе, стараются показать внешний вид своей работы. Это говорит о том, что сварные швы стали аккуратные, ровные и красивые. Если раньше мы все время их ругали за то, что вот некрасиво ты это делаешь. Теперь они больше внимания аккуратности уделяют, чтобы шов был красивый, отвечал внешнему виду, который предъявляются требования. В этом году вот комиссия, которая оценивала по внешнему виду, признала и говорит, что почти что все образцы у нас, ну, там, за исключением нескольких, всех, кто участвовал, мы все их отдали по этим результатам на следующий этап контроля, на просветку рентгеном. Внешний вид, вот глядя на все фото, все сварные соединения, которые выполнены конкурсные, уже за них рад. Они молодцы, постарались и к этому отнеслись с должным вниманием. У нас каждый конкурс тех, кто должен, должны хорошо показать результат. Вот мы знаем. Вот вот этот костяк, он будет для них уже выросла конкуренция «ТАТ». Но те, кто профессионалы, они почему-то в последний момент больше всех волнуются. Молодые сварщики, они приходят, они еще не знают, в каком месте волноваться. Они пришли, выполняют работу, которую им дают в производстве, они ее делают, спокойно выполняют. И это, наверное, основной фактор, который сказывается на результатах. По всем показателям профессионалы, конечно, идут выше. Но окончательный результат, если они его уже не выполняют, автоматически не могут занять должного, как бы не попадают в финал. А молодые сварщики, вот как и в этом году опять показалось, что очень много молодых сварщиков. И в основном все те, кто вот последние полгода или год занимался, или повышал мастерство, или повышал разряд, или вот два человека у нас есть, которые вновь принятые на завод, проходили обучение у нас здесь в течение последних пол, пол, ну, полгода, год, вот у них результат средний. То есть они достигли его, сейчас они на том уровне. Те сварщики, которые, ну и в принципе, все те, кто попал и занял места, они все были достойны этого. Я уже говорил, что у нас ну, порядка 15 человек могут конкурировать за первое место. Но вот из этих 15 трое не могут все, конечно, занять первое место. Это печально, если можно было всех поделить. Но где-то кто-то лучше, где-то кто-то побыстрее сделал. У нас и время учитывается на сварку. И кроме качества еще у нас и первый тур — это теоретические знания. Они те же тесты пишут то есть как бы все направления, которые требуются в работе их конкурсом перекрываются. Из 27 человек 24 претендовало на результат, но, как говорится, рентген показал все. После просветки образцов тут уже не поспоришь. Не справились, значит не справились. Тут мелочайшие детали в их исполнении, в работе сказываются на качестве. Здесь уже никто не застрахованный сварщику. В работе тоже такие элементы бывают. Но в работе они устранимые. Это, дефект такой устраняется. И в дальнейшем производственный стык работает в технологическом оборудовании, но ну, а в конкурсе этого невозможно. Раз ошибся, уже выпал. В этом году волнение, наверное, было особое, потому что наш костяк, он, многие сварщики из, из этого, как говорится, уходят на пенсию. То есть тот костяк, который был несколько лет назад, он уже поменялся, омолодился. У нас много молодых сварщиков. Этот костяк постоянно меняется и он увеличивается. Если еще два года назад у нас порядка 10 сварщиков могло претендовать, ну, должны были победить, но не победили по каким-то причинам, то в этом году уже как минимум 15, даже может быть больше. А то, те результаты, которые мы увидели по предварительным данным, я думал, что почти что все в финал попадут. И тут уже будет конкуренция более жесткая. Волнение, потому сказывается это то, что они понимают, что очень много им на пятки наступают молодые сварщики. Они знают, что если я сейчас ошибусь, то кто-то выполнит лучше. Это из большего количества профессионалов уже, конечно, понимает, что надо волноваться больше за свой труд. Они же сами, да, признают, что вот, я уже, говорят, чувствую, что вот конкуренты выросли. Я уже иной раз знаю, что я не смогу лучше сделать работу, чем они. Тот же самый сварщик, который два года обучал своего подопечного, а сейчас он уже его лучше его справляется в конкурсе. Но конкурс — это не показатель их работы по повседневной. Это Тут даже в конкурсе сварщиков присутствует элемент случайности. Он есть всегда. Где-то настроение у него лучше, где-то еще что-то.